Ведь ты же папа, ты должен всегда быть со мною рядом, стеречь и слез своей сильной рукой. Никак не тут другой, спроси, ну что со мной? Не оставляй меня одну, я прошу, не надо, не кричи по пустякам, ведь я люблю тебя. Я знаю, почему ты мне так близок и дорог. Ты один такой, как Москва больше город, когда Москва зажжет свои полночные огни. Папа, перед сном ты меня просто обними и на ушко скажи, что лучше дочки не найти, что все ночи мне снились радужные сны. Скажи, что веришь в меня, и я буду рада. Всего несколько слов, больше не надо, папа. Я ощущаю тепло, и сердце чувствует биение. Всегда мечтала я с тобой смотреть луну затмение. Твоя большая рука и так пугает этот мир, папочка. Ты знаешь, ты мне необходим, мои любимые глаза, от них так веет тепло. Я вспоминаю все советы, повторяю целиком. Наш дом всегда наполнен ярким светом. Я похожа на тебя, и ты хорошая примета, и неточные есть. На кого быть похож, и не цветом волос, ты просто цветом кожи. Не верю в принцип, да мне их и не надо. Ты мой герой, читатель, такой мой папа. И сколько бы мне не было, 15 или 40, я не забуду ни один из наших разговоров. Я буду пахнуть всегда твоими духами, а не какого-то мальчишки, с которых мы гуляли. Папа меня любит больше всех на свете. Я папина дочка, спасибо глупой примете. И ты точно помнишь, как я маленькая была, мои красивые банты и эти детские глаза. Ну и пусть не всегда ты мог быть со мной рядом, ты вот здесь, в груди. Это все, что начинать надо. Я знаю, ты всегда поддержишь и всегда поможешь. И когда хочу сдаться, просто скажешь, ты все сможешь. Каких-то 3 слова, а меня ждет победа, награда. Когда ты рядом, папа, мне не страшны преграды. И ты терпишь все, и все всегда простишь. Я знаю, папа, почему ты по ночам не спеши. Если чем-то обижал, то я точно не светла. Так бывает, папа, прости меня. Мне так приятно подходить и крепко-крепко обнимать. Папа, слушай, мне правда есть что рассказать, ты слышишь? Я люблю тебя, ты славный лучший.